друзья, хочу сказать вам, такой краш-тест делать не надо. Это прям нежелательно. Такой костер сразу зажигать. Сейчас здесь просто нереальная жара. Все кряхтит, трещит. Перекал идет очень сильный, перегрев. Поэтому такое адское пламя не устраивайте в своих мангалах. Берегите свои конструкции. Потому что резкий перепад температур нежелателен. То есть я прям услышал, где-то на зубе, наверное, у меня лопнул кирпич. Поэтому, друзья, не делайте так, как делаю я.